Здравствуйте, друзья, это канал AdminQuest, меня зовут Аш. Сегодня мы будем добавлять в систему FreeBSD новый жесткий диск. Надеюсь, у нас все получится, поехали. Перед подключением нового жесткого диска надо выяснить, что уже подключено на данный момент и какие жесткие диски вообще могут быть. Разделим для начала весь массив жестких дисков на два сегмента, в которых они применяются. Применяются они и на серверных станциях, и на персональных станциях. Для серверных станций используется устаревший на данный момент интерфейс SCSI и более распространенный на новых машинах SAS интерфейс. Для персональных станций компьютеров используется, как правило, ATA и SATA интерфейсы, соответственно, ATA уже стал пережитком прошлого. Используется SATA интерфейс в основном. В FreeBSD дисковыми устройствами присваиваются соответствующие коды в зависимости от интерфейса подключения этих устройств. Интерфейсу ATA и SATA присваивается код AD, у SCSI и SAS код DA, причем код AD при использовании драйвера AHCI меняется на код ADA. Драйвер AHCI, начиная с релиза FreeBSD 9.0, включен в ядро системы по умолчанию. Теперь можно глянуть в лог загрузки ядра, чтобы посмотреть, какие устройства нам доступны. Выведем на экран утилиты CAT, устройства, имеющие в названии буквы AD. Для сортировки по этим двум группам используем утилиту grep. В моей виртуальной машине есть один жесткий диск, на котором, собственно, расположена система. Выключаем компьютер и подключаем второй диск. Выводим команду повторно. Второй жесткий диск появился, ему был присвоен код ADA1. Теперь нам надо его разметить. Размечать будем при помощи утилиты gpart. Создаем GPT-схему на диске ADA1. Добавляем основной раздел, который в нашем случае будет единственным разделом. Форматируем созданный раздел. Теперь нам нужно создать каталог, который будет точкой монтирования для этого раздела. Я его создам прямо в каталоге корневом. Назову HDD 2. Далее нам надо отредактировать файл fstab, который находится в каталоге etc. Тут указываются подключаемые разделы. На данный момент у нас подключен основной раздел с операционной системы и swap файл подкачки. По аналогии с основным разделом подключаем раздел с нашим диском вторым. Сохраняем и перезагружаемся.
проверим утилиты DF. Диск подключен, все файлы, которые будут в каталоге HDD2, будут попадать на этот диск. Спасибо, что смотрели, надеюсь, видео вам поможет. Всем пока!